10 августа – Всемирный день львов. Вот вам 5 интересных фактов об этих животных. Львы никогда не жуют мясо, они проглатывают его крупными кусками, а зубы используют лишь для разрывания добычи на части. Львиная грива есть только у самцов, у самок она отсутствует. В природе львы живут в среднем до 15 лет, а в неволе примерно вдвое дольше. Размер львиного сердца по отношению к размерам тела самый маленький среди всех представителей семейства кошачьих. Львы – единственные представители семейства кошачьих, предпочитающие жить не в одиночку.